Здорово, ребят, с вами Мародер. Это Форест, версия 2.0.9. И как мы с вами видим, у нас есть корпоратив, как обещали разработчики. Корпоратив появился. Давайте же посмотрим, что себя представляет этот корпоратив. Значит, нажимаем, вот я назвал имя своего сервера. Сервер пока никак в расте, я так понял. То есть пока я в игре, то есть можно подсоединиться, пока я нет, когда меня нет, то есть нельзя. Но проверил одну вещь такую, то есть я свой сервер уже создал, попробовал, то есть я получаю свой IP-адрес и порт к нему, и он не меняется, то есть сколько бы я его ни делал, но имя, правда, не пробовал менять. То есть вот, если будет желание, то не знаю. И, кстати, да, почитал про изменения, что-то о количестве игроков, так и ребята нам и не сообщили. Вот, ну вот как бы конфигурация нашего сервера, вот мой IP и мой порт. Ну, давайте, сейчас у меня нет пока, чуть не сказал, сокамерника. Со мной гулял я с женой в парке, споткнулся и неудачно я приземлился на левую руку. То есть у меня сейчас очень сильный ушиб кисти правой руки со стороны мизинца, она у меня опухшая. Блин, на клавишу жать очень больно, но попробуем все-таки с вами записать. Играть я не играл эти дни, потому что вчера вообще невозможно было. Так что вот так вот. Даже с больной рукой, ребята, я записываю, как обещал. Ну, во-первых, потому что самому интересно. Не будем ходить вокруг да около. Я не только ради вас стараюсь, просто самому интересно, но и плюс я умею держать обещания. Так, нам надо сполоснуться и... Ах ты, блин, смылся. Чтоб мы не заболели. Чистенький, надеюсь. Так, вымылись, отлично. Вот, и по изменениям, что я почитал, вроде как все изменения, там список очень короткий, коснулись у нас только мультиплеера. То есть объяснение о мультиплеере. Количество, опять же, не указано. Монетки какие-то возьмем. О, блин, рука болит вообще ужасно. Ну, подбирайся, что ты? Это что у нас, бак с бутылками или что ли? У нас бутылки не берутся. Ладно. Так, теннисные мячи, кстати, замедлили скорость их для того, чтобы игроки могли играть между собой. Ну, давайте попробуем, кинем. Да, видите, он не так быстро летает. Для того, чтобы игроки, как написано, могли играть между собой на пляже в мяч. Кому это надо, конечно, я не очень понимаю, но может кому-то и надо. Может даже мы попробуем с ребятами, когда начнем игру. Игру мы начнем сегодня вечером. Я не знаю, ребята, блин, очень болит рука, конечно, но в принципе терпимо, так скажем. Больно, но терпимо. Поэтому корпоратив мы в любом случае сегодня попробуем и запишем. Вот, у нас на пляже появились палатки, ребята. И сейчас мы будем пробовать, собственно говоря, так, что у нас там есть? Ничего нет. Будем пробовать просумку. Тоже ребята обещали, которые шкуры кролика, и что-то в описании я ее не нашел, упоминание о ней. Поэтому мы сейчас попробуем, есть ли она или нет. Так, черные ягоды есть мы не будем. Так. Ну что, опять же я поселюсь, наверное, на своем любимом месте. Возле своего любимого озера. Так, сейчас мы поставим с вами палатку для начала.
Так, все. Деревяшек мы набрали, нам нужны листья для палатки. Также прочитал, что вроде как сохранение не зависит, то есть мы с товарищем можем, то есть в моем сервере, ну, в принципе, это как бы правильно, я считаю, и вообще как бы аксиома, что ли, что два игрока может сохраняться на неком сервере, на моем даже, не зависимо друг от друга. То есть не обязательно возле меня где-то, просто товарищ может ему не понравится мое место, он захочет свою базу строить. Скорее всего, так и будет. Раскрою секрет, товарищем будет гун. Вот. Далее по мультиплееру. Блин, хотел сказать, а мысль потерял. Ладно, сейчас палатку поставлю, вспомню и скажу. Так, вот такую поставим пока. Так, осталось палочки добрать. Что-то съел даже на ходу прям. Блин, что я хотел про мультиплеер-то еще сказать? Но сейчас походу все равно вспомню. По ходу дела. Отлично. Так, а почему? Теперь мы в маленькой палатке спать не можем. Окей. Понятно. То есть время дня мы изменить не можем с помощью маленькой палатки. Ну, в принципе, логично, да, она совсем маленькая тут. Либо ноги останутся на улице, либо голова, если ногами туда залезть. А вот кролик. Давайте про сумку все-таки попробуем. Блин, может догнать еще надо. Твою мать. Фиг, и раз-два поймаешь, блин, его. Кстати, раньше мы его ловили, а теперь мы его поймать почему-то не можем. Так. Судорожно пытаюсь вспомнить, что я еще хотел про мультиплеер сказать. Я не могу вспомнить, ребят. Да. Что-то у меня совсем... Боль от руки отвлекает. Боль руки, точнее, отвлекает от всего. Так. Ну, думаю, надо костерчик еще запилить. Мы здесь его и поставим. Так, поставим основательный костерчик. Так, два камушка еще. Грибы, кстати, ребята, тоже я вот не обращал внимания. Мне вчера Гун сказал, что он съел какие-то... Нашел мухоморы, и ему сразу плохело. Вот, я мухоморы, к сожалению, не встречал здесь пока. Так, игуанчика пока не... Да чтоб тебя! Ты поглянь, что делать. Ты, блять, а! Извиняюсь за выражение. Какого хрена вообще? Так, и нам надо поймать кролика. И все-таки испытать, есть ли у нас сумка. Ой, а что из костра листики полетели? Забавно. Че это за туфта такая? Вы видели, да? Фонтан листьев.
И чё костер не горит-то? А теперь костер стал в форме листьев, что ли, или чё, я не пойму. Он не горит. Какого хрена вообще происходит, ребят? Чё такое? Жесть. И как я еду должен готовить? Че с него листья сыпется, блин? Как ты... И он, главное, незаконченный, да? Прикольно. Понятно. Одни баги сменили на другие. Хорошо. А, опа. Туземцы. А, блин, ребят, я же этот режим калма-то не выбрал. Ну и как мне еду готовить, мать его? Зашибись. Ладно. Попробуем маленький изваять. Давайте его сюда поставим, что ли. О, этот сделался. Да чё я хаваю, мне поджечь надо, блин. Чё происходит, ребят? Охереть вообще. О. Ну что-то там, ребятков-то много. На самом деле. Да, как-то вот я не подумал. Ну, а это у нас так и продолжает фонтанировать листьями. Издавать какие-то непонятные звуки. Так, давайте я, наверное, броню на себя одену. Ой, не то. О. Так, я уже получше буду себя чувствовать. Ну, пока они меня не видят, это уже хорошо. Это они там лазят. Что-то заморался маленько сильно. Так. Ой, блин, как же у меня рука болит, а. Так. Давайте-ка, наверное, я... О, так. Лоада. Так. Подлагиваем. Окей. Где моя палатка-то, блядь? Алло, блядь. Че за херня вообще? А! Вспомнил, что я хотел сказать про мультиплеер еще. Вроде как после гибели сделают возможность, значит, забирать свой лут. Или там после выхода, или чего-то. Но спаун, как вы видите, вообще хрен его знает где, короче. Почему-то я не в палатке, вот. Про это тоже было сказано, что это сейчас проблемой занимаются. Плюс у меня не открывается инвентарь. Точнее, все открывается, но ни хрена не открывается. Короче. Сейчас она мне похереет, блядь. Да. Ягоды исчезают, появляются. Короче, мультиплеер ввели, но привинтили его как-то криво. Да, видите, я заспавнился не возле самой палатки. Поэтому вещь-то опасная. Просто где мои вещи, блядь? Суки. Трусы отдайте.
Какого хрена происходит вообще? Че, мне топора даже в руках нет теперь? Ничего не открывается, блин. Вообще нормально, блин. Ладно, пошли на пляж, возьмем, попробуем топор хоть взять. Желтенький, который. С голыми руками это совсем неохота ходить. И бегать я почему-то перестал. Мне тоже весьма интересно. Почему я не бегаю-то? Что происходит вообще? Да. Весьма и весьма интересно. Так, но мне все-таки нужен кролик, у которого... Что такое? Он и не машет топором. Блин, ребят, что делать? Сейчас ошибись, блин. Ай, блин. Какого хрена происходит вообще? Escape не работает. Зашибись, блин. Приплыли, блядь. Так, ребят. Там у меня все заглючило. Пришлось игру перезапустить полностью. Высадка изменилась, все изменилось. Ландшафт поменялся. Так, ну и давайте все-таки... кстати, да. Поменяли звуки рубки дерева. Теперь видите, как там более реалистично, что ли, это все выглядит. Давайте я, наверное, построю селок. Ловушку для кролика. И все-таки мы испытаем. Кстати, вот еще какая-то хрень, это мы сейчас позже к ней вернемся. Она почему-то никуда не становится. Вот здесь поставлю. Так, 25 палочек еще надо. В общем, что-то багов прям совсем, либо у меня все так конкретно. Во! Без всякого этого поймали. Так, и шкурка. Шкурки нет. Так, окей. Или может... Теперь мы можем так их собирать? Нет, написано съесть. Так, ладно. Посмотрим, как у нас звук деревьев, теперь падающих, выглядит. Значит, сумки изменений не коснулись. Наверное, значит, будет 9C, 9B. И... Охуеть, блядь, чуть бревном не убило. Просто... Это они теперь все так падают? Вот это интересно вообще. Давайте попробуем еще одну срубить. В общем, все как обычно, ребят. Одно добавляет, одно исправляет, другое появляется. Тут же, не отходя от кассы. Да. Это падает. И звука теперь этого тринь противного нет, просто упало дерево. Окей. Так, ну и думаю, раз мы здесь спать не можем, поставим, наверное, начнем более серьезно какой-то домик. Такую времяночку поставим себе с дверью. Где у нас дверь-то? Тут, с другой стороны, мать твою. Так.
Вертаем. Повернись к лесу. Ко мне передом, к лесу задом, да? Вот так. Отлично. Собираем наши нарубленные деревья. Бревна. Чтобы они у нас не пропали. Это ж просто так, получается, нарубили и бросили. Так что вот такая вот херня, ребята, получается. Так, ладно, тему там оставим пока. Вот еще. Я же говорил, где-то рядом валяется. Ну, 13 бревен не так, в принципе, много. Здоровье нам пока позволяет побегать. Так что изменения коснулись только мультиплеера. Ничего ребята больше не делали. То есть все силы потратили на создание мультиплеера, дабы угомонить наши с вами сопли, капризы и вой по поводу отсутствия мультиплеера. Так, где это? Это же я здесь срубил его. И куда оно укатилось все. Да блин, что, бревна исчезли, что ли? Это вообще ни хрена непонятно. И эти бревна тоже куда-то сиделись. Нет, нету ничего. Блин, ну ладно. Ладно. Куда не денешься, все равно нужно работать. Хочешь есть и сладко пить, нужно работать. Так, еще 15 штук. Ах, ты побеги. Так, 9. 10. Вот, по-моему, мы 10 можем, да, с собой таскать? Да. 10 палочек можем с собой возить одновременно. Так. Листья нам тоже нужны будут. Так. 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 Все. И тем временем у нас кончилась энергия, которую мы восполним с помощью вот этих... Блять, они отравлены. Стой. Да вот почему... Твою мать. Ладно, ловушку построили. А где синенькие ягодки-то? Блин, я заболеваю тут. Надо антибиотиков принять. О. А то, говорит, сейчас заболеваю здесь все. Так. Давайте это сохраним. Чтобы у нас это не пропало, по крайней мере. Блин. Во. Так, теперь мне еще костерчик надо изводить. Надеюсь, сейчас он листьями фонтанировать не будет. Блин, это вообще пиздец какой-то. О, паучок. Да, ребят, тут еще какие-то лилии, кстати, кувшинки, точнее, ввели. Сейчас я вам покажу, они как раз возле домика там тоже. Либо раньше я просто внимания на них не обращал, либо
их не было. Такие мелкие детали декора. Так, с камнями у нас все, напряженка. Сейчас я вам покажу их. Тут я их видел. А, вот они, да. Хотя кувшинки-то те, они растут на воде, почему они на земле, ну ладно. Это уже дело, как говорится, пятое. Так, костерчик куда мне поставить? Функционально так. Наверное, давайте сюда его поставим. Так, не могу. А, вот на лилии поставим на кувшинки. Так, еще 2 камня надо. Окей. Да, ребята, и подписчики, количество подписчиков у нас растет. Также убавляется, но тенденция, опять же, в хорошую сторону. Нас становится все больше и больше. Не, ребята, он все равно фонтанирует, как ему хочется. Вот такой вот у нас фонтан. Так, ну с сумкой, значит, у нас ничего не выходит. Сумка у нас ничего не получается. Шкурки кролика я не вижу. Только тушка. Это ж вот такая вот жопа, ребята. Вот такая вот жопа. Ну, а мультиплеер мы попробуем. Сейчас, как уже говорил, у меня утро еще. Вечером Гун придет с работы, и мы с ним обязательно попробуем все-таки вместе. Не знаю, будет ли это на моем сервере, или может Гун создаст. Вот, в общем, посмотрим. Ну, всем спасибо за просмотр. Это был Форест, версия 2.0.9, корпоративный режим. А с вами был Мародер. Всем спасибо за внимание, ребят. Пока. Пока, ребят. Пока. Или играть между собой на пляже в мяч. Кому это надо, конечно, я не очень понимаю, но может кому-то и надо. Может даже мы попробуем с ребятами, когда начнем игру. Игру мы начнем сегодня вечером. Я не знаю, ребята, блин, очень болит рука, конечно, но в принципе терпимо, так скажем. Больно, но терпимо. Поэтому корпоратив мы в любом случае сегодня попробуем и запишем. Вот, у нас на пляже появились палатки, ребята. И сейчас мы будем пробовать, собственно говоря, так, что у нас там есть? Ничего нет. Будем пробовать про сумку. Тоже ребята обещали, которые шкуры кролика, и что-то в описании я ее не нашел, упоминание о ней. Поэтому мы сейчас попробуем, есть ли она или нет. Так, черные ягоды есть мы не будем. Так. Ну что, опять же я поселюсь, наверное, на своем любимом месте. Возле своего любимого озера. Так. Сейчас мы поставим с вами палатку для начала. Так, все. Деревяшек мы набрали, нам нужны листья для палатки. Также прочитал, что вроде как сохранение не зависит, то есть мы с товарищем можем, то есть в моем сервере, ну, в принципе, это как бы правильно, я считаю, и вообще как бы аксиома, что ли, что 2 игрока может сохраняться на неком сервере, на моем даже, не зависимо друг от друга. То есть не обязательно возле меня где-то, просто товарищ может ему не понравится мое место, он захочет свою базу строить. Скорее всего, так и будет. Раскрою секрет, товарищем будет Гун. Вот. Далее по мультиплееру. Блин, хотел сказать, а мысль потерял. Ладно, сейчас палатку поставлю, вспомню и скажу.
Так, вот такую поставим пока. Так, осталось палочки добрать. Что-то съел даже на ходу прям. Блин, что я хотел про мультиплеер-то еще сказать? Но сейчас походу все равно вспомню. По ходу дела. Отлично. Так, а почему? Здорово, ребят, с вами Мародер. Это Форест, версия 2.0.9. И как мы с вами видим, у нас есть корпоратив, как обещали разработчики. Корпоратив появился. Давайте же посмотрим, что себя представляет этот корпоратив. Значит, нажимаем, вот я назвал имя своего сервера. Сервер пока никак в расте, я так понял. То есть, пока я в игре, то есть можно подсоединиться. Пока я нет, когда меня нет, то есть нельзя. Но проверил одну вещь такую. То есть я свой сервер уже создал, попробовал. То есть я получаю свой IP-адрес и порт к нему. И он не меняется. То есть сколько бы я его ни делал, но имя, правда, не пробовал менять. То есть вот, если будет желание, то не знаю. И, кстати, да, почитал про изменения, что-то о количестве игроков, так и ребята нам мне не сообщили. Вот, ну вот как бы конфигурация нашего сервера, вот мой IP и мой порт. Ну, давайте, сейчас у меня нет пока, чуть не сказал, сокамерника. Со мной гулял я с женой в парке. Споткнулся и неудачно я приземлился на левую руку. То есть у меня сейчас очень сильный ушиб кисти правой руки со стороны мизинца. Она у меня опухшая. Блин, на клавишу жать очень больно, но попробуем все-таки с вами записать. Играть я не играл эти дни, потому что вчера вообще невозможно было. Так что вот так вот. Даже с больной рукой, ребята, я записываю, как обещал. Ну, во-первых, потому что самому интересно. Не будем ходить вокруг да около. Я не только ради вас стараюсь, просто самому интересно, но и плюс я умею держать обещания. Так, нам надо сполоснуться и... Ах ты, блин, смылся. Чтоб мы не заболели. Чистенький, надеюсь. Так, вымылись. Отлично. Вот, и по изменениям, что я почитал, вроде как все изменения, там список очень короткий, коснулись у нас только мультиплеера. То есть объяснение о мультиплеере. Количество, опять же, не указано. Монетки какие-то возьмем. О, блин, рука болит вообще ужасно. Ну, подбирайся, что ты? Это что, у нас баг с бутылками или что ли? У нас бутылки не берутся. Ладно. Так, теннисные мячи, кстати, замедлили скорость их для того, чтобы игроки могли играть между собой. Ну, давайте попробуем, кинем. Да, видите, он не так быстро летает. Для того, чтобы игроки, как написано, могли... Теперь мы в маленькой палатке спать не можем. Окей. Понятно. То есть время дня мы изменить не можем с помощью маленькой палатки. Ну, в принципе, логично, да, она совсем маленькая тут. Либо ноги останутся на улице, либо голова, если ногами туда залезть. А вот кролик. Давайте про сумку все-таки
Попробуем. Блин, его же догнать еще надо. Твою мать. Фиг и раз-два поймаешь, блин, его. Кстати, раньше мы его ловили, а теперь мы его поймать почему-то не можем. Так. Судорожно пытаюсь вспомнить, что я еще хотел про мультиплеер сказать. Я не могу вспомнить, ребят. Да. Что-то у меня совсем... Боль от руки отвлекает. Боль руки, точнее, отвлекает от всего. Так. Ну, думаю, надо костерчик еще запилить. Мы здесь его и поставим. Так, поставим основательный костерчик. Так, два камушка еще. Грибы, кстати, ребята, тоже я вот не обращал внимания. Мне вчера Гун сказал, что он съел какие-то... Нашел мухоморы, и ему сразу плохело. Вот, я мухоморы, к сожалению, не встречал здесь пока. Так, игуанчика пока он... Пока... Да чтоб тебя! Ты поглянь, что делать. Ты, блять, а! Извиняюсь за выражение. Какого хрена вообще? Так, и нам надо поймать кролика. И все-таки испытать, есть ли у нас сумка. Ой, а что из костра листики полетели? Забавно. Че это за туфта такая? Вы видели, да? Фонтан листьев. И чё костер не горит-то? А теперь костер стал в форме листьев, что ли, или что, я не пойму. Он не горит. Какого хрена вообще происходит, ребят? Что такое? Жесть. И как я еду должен готовить? Че с него листья сыпется, блин? Как ты... И он, главное, незаконченный, да? Прикольно. Понятно. Одни баги сменили на другие. Хорошо. Опа. Туземцы. Блин, ребят, я же этот режим калма-то не выбрал. Ну и как мне еду готовить, мать его? Зашибись. Ладно. Попробуем маленький изваять. Давайте его сюда поставим, что ли. Этот сделался. Да что я хаваю? Мне поджечь надо, блин. Что происходит, ребят? Охереть вообще. О. Ну что-то там, ребятков-то много. На самом деле. Да, как-то вот я не подумал. Но это у нас так и продолжает фонтанировать листьями. Издавать какие-то непонятные звуки. Так, давайте я, наверное, броню на себя одену. Ой, не то. О. Так, я уже получше буду себя чувствовать. Ну, пока они меня не видят, это уже хорошо.
Что-то они там лазят. Что-то заморался маленько сильно. Так. Ой, блин, как же у меня рука болит, а? Так. Давайте-ка, наверное, я... Так. Лоада. Так. Подлагиваем. Окей. Где моя палатка-то, блядь? Алло, блядь. Че за херня вообще? Вспомнил, что я хотел сказать про мультиплеер еще. Вроде как после гибели сделают возможность, значит, забирать свой лут. Или там после выхода, или чего-то. Но спаун, как вы видите, вообще хрен его знает где, короче. Почему-то я не в палатке, вот. Про это тоже было сказано, что это сейчас проблемой занимается. Плюс у меня не открывается инвентарь. Точнее, все открывается, но ни хрена не открывается. Короче. Сейчас она похереет, блядь. Да. Ягоды исчезают, появляются. Короче, мультиплеер ввели, но привинтили его как-то криво. Да, видите, я заспавнился не возле самой палатки. Поэтому вещь-то опасная. Просто где мои вещи, блядь? Суки. Трусы отдайте. Какого хрена происходит вообще? Че, мне топора даже в руках нет теперь? У меня ничего не открывается, блин. Вообще нормально, блин. Ладно, пошли на пляж, возьмем, попробуем топор хоть взять. Желтенький, который. С голыми руками совсем неохота ходить. И бегать я почему-то перестал. Мне тоже весьма интересно. Почему я не бегаю-то? Что происходит вообще? Да. Весьма и весьма интересно. Так, но мне все-таки нужен кролик, у которого... Что такое? Он и не машет топором. Блин, ребят, что делать? Вообще зашибись, блин. Ай, блин. Какого хрена происходит вообще? Escape не работает. Зашибись, блин. Приплыли, блядь. Так, ребят. Там у меня все заглючило. Пришлось игру перезапустить полностью. Высадка изменилась, все изменилось. Ландшафт поменялся. Так, ну и давайте все-таки... кстати, да. Поменяли звуки руки дерева. Теперь видите, как там более реалистично, что ли, это все выглядит. Давайте я, наверное, построю селок. Ловушку для кролика. И все-таки мы испытаем. Кстати, вот еще какая-то хрень, это мы сейчас позже к ней вернемся. Она почему-то никуда не становится. Вот здесь поставлю. Так, 25 палочек еще надо.